Здравствуйте, дорогие соотечественники! 13 декабря 2020 года, время по Астане 16:30 ровно, очередной прямой эфир на канале Ержан Тургумбай. Тема сегодняшнего разговора – махровая коррупция, беззаконие в нашей стране, порожденное Назарбаевым и его преступной системой. Главные участники – это Назарбаев, Биргей Рыскалиев, прокурор, генеральный судья, председатель Верховного суда, ну и другие бандиты. Мой собеседник, жительница города Астаны, Динара Сандыбаева, гражданка Казахстана. Динара замечательная семья, муж, 6 детей, 5 сыновей и дочка. До 2016 года все шло прекрасно, совместно растили детей, бизнесом занимались, давали работу, налоги платили. Вот фотография мужа, Арман Сандыбаев, 1983 года, бизнесмен. Да. Ну, занимался поставками яблок из Польши, из Европы. Потом они запланировали поддерживать отечественных производителей. Начали работать с южными нашими поставщиками. Я сейчас здесь небольшое видео поставлю. Аграрный канал снял видео, и здесь небольшое просто покажу его лицо, чтобы поняли, о ком идет речь. Не должна соблюдаться определенная технология. Чита Сандыбаева принялась за активную реализацию отечественных яблок, но есть некоторые трудности. Да, есть некоторые трудности, возникли они не случайно, не просто так, а судьба свела его на каком-то зигзаге с этим товарищем, известным бандитом Назарбаевской команды, Биргеем Рыскалиевым. Что произошло, что за обстоятельства, которые сейчас в корне поменяли судьбу этой семьи, расскажет супруга Армана, Динара Сандыбаева. Динара, здравствуйте. Я хочу вам передать слово. Здравствуйте. Расскажите, как вашу семью, потом как бизнесом занимались. Ну и вот главное, что произошло. Да, я Сандыбаева Динара Тасболатовна. В 2017 году осудили моего супруга Сандыбаева Армана Жанболатовича на 6 лет незаконно. Получается, мы хотели помочь гражданской жене Биргей Рыскалиева, чтобы поехать в Лондон. Через нашу фирму она хотела показать. Мы все свои фирмы 80% доли переписали, просто чтобы она должна была показать в Лондоне. Ну, доказать, что она якобы здесь работает, но она никогда нигде не работала. В тот момент у Сериковой Динары было 2 детей от Биргея Рыскалиева. Так и получается, у нас они заложенные взяли $3 миллиона, якобы Арман взял $3 миллиона и не вернул Сериковой Динару. Это деньги, мой супруг Арман говорит в суде, что это деньги не Сериковой, это деньги Биргея Рыскалиева. Он хотел работать, он писал все ходатайства антикоррупционку, чтобы они взяли, допросили Армана. Ну, получается, судья внимания даже не обращал. Даже такие миллионами долларов, около $10 миллионов там было примерно. В суде, получается, приходят все родственники, говорят, что это деньги ихние, но никакой доказательств абсолютно нет. У нас все бумаги, все имеется, что они чем там занимались в маленьком селе Шубаркаду. Вот до сих пор я пишу везде, прокуратуру, не знаю, у меня везде отписки. Якобы сейчас Серикову Динару получается, Серику возбудили уголовный, ну, как его возбудили. Дело, вот, получается, антикоррупционный. Вот. До сих пор, якобы, 4 года, до сих пор расследует, не может найти вот эти деньги. Мне, как Кутубаев следователь говорил, что он не может эти деньги найти. Ну, они, конечно же, исчезли, забрали Биргей Рыскалиев своей командой. Давайте я сейчас в курсе дела, я коротко сейчас фабулу дела изложу, чтобы людям было понятно и акценты расставлю. Друзья, значит, Арман Сандыбаев, бизнесмен, занимается международным бизнесом. С Польши возил, да, фурами на миллионы обороты у него. В Астане, под Астаной, в Кощах, огромный склад построил, где яблоки хранятся, и закрывал рынки Астаны, ближайший регион. Так.
И об этом узнает когда-то с ним пересекавшийся на земляке, я так понял, Бергир Искалиев, созванивается с ним, говорит, Арман, есть тебе выгодное предложение, свяжись. И они встретились где-то, да, или что? Или по телефону? Они, да, с Бергир Искалиевым встречались, но там еще разговоры были, мы даже вот это следователям дали, вот Бергир с Арманом поговорил, как, что было. Суть разговора вкратце изложите. Ну, вкратце там, в принципе, ну, получается, Бергир хотел Арману там дать взятку, чтобы он помог. Но Арман говорит, что я у вас деньги никогда не просил, потому что у меня свои деньги хватает. Если даже, допустим, мне не хватит в холодильник или там что-то... Да, секунду. Это Динара будет спонтанный разговор. Я сейчас изложу конкретно, четко. Значит, Бергир Искалиев приглашает Армана поговорить, чай пьют, и там делают предложение. Бергир говорит, у меня, говорит, в Казахстане застряли деньги, сейчас меня преследуют, я там 2012 года в бегах, говорит. Оттуда деньги я не могу перегнать, в Великобритании законы жесткие, там просто как у нас мешком не пронесешь или на счет не перегонишь. Нужно легализовать деньги. Вы, наверное, слышали раньше, вот мафиози, как вот эти легализовали, прачечные отмывали. Помоги, говорит, я тебе там отблагодарю. Они, в общем, договариваются, Арман едет потом вот к себе домой. От Армана обращается Динара Серикова. Ну, вот Динара, наша, моя собеседница, говорит, что это 18-я тухалка Бергира Искалиева. Я не знаю, вот я пока не забыл, только что казахскую версию делал. Я сейчас сразу Бергир Искалиев, Динара, это Серикова, кто участники. Можете выйти ко мне на связь, я вам предоставлю эфир. Мы не какая-то там шарашка вроде Хабар, который кого-то очерняет. Мы предоставим эфир, можем поговорить, все это оспорить можете. К слову. Так вот, Динара, это Серикова, приходит, заключает какие-то договора. Была, помните, процедура легализации. И таким образом они хотели деньги перегнать. Да. 3 миллиона долларов суд выносит решение в 2017 году и забирает на счетах этого Армана Сандыбаева. Его самого сажают на 6 лет. И вот мы исходим из этих 3 миллионов долларов зафиксированных. Так вот, из этих 3 миллионов Динара говорит, 900 тысяч долларов это их семейные деньги. 2 миллиона 100 тысяч долларов это деньги Бергира Искалиева, которые они таким преступным образом легализовали. В процессе переговоров там у них возник конфликт. Конфликт возник, в результате чего Бергир Искалиев нанимает правоохранительную систему, прокуратуру, судебную систему. Результат этого конфликта я уже озвучил. В 2017 году Арман Сандыбаев, который вел благополучный бизнес, растил свою семью, налоги платил, работу давал, незаконно осуждается на 6 лет. Все, что он заработал, у него просто отбирается. Он уже 4 года отсидел, подать на УДО он не может, потому что еще иск висит. И мало того, оттуда Бергир Искалиев рычагами двигает, чтобы его на УДО не выпускали, чтобы он сидел. Потому что если Арман Сандыбаев выйдет, вот это все, это выйдет наружу. Вот это все компромат на Бергира Искалиева, на генерального прокуратора, на финполицию, на суд, на все вот это, что они творят, беспредел. С обыкновенными гражданами страны. Когда идут миллионы, там у них глаза закрываются, они ничего не видят, они вот так работают, как положено мафиозным кланам. Вот фабула дела, вот в чем эта проблема. Динара, расскажите, пожалуйста, о своей семье, вот гражданам будет интересно, вот как, сколько у вас детей, возраст какой, я сейчас фотки пропущу, чтобы это ознакомливать. Да, мне 35 лет, у меня 6 детей, старшему 12, младшему 4 года. Дети все в школе учатся. Мы с Арманом работали, частный бизнес, например, мы 2009 года мы ИП открывали, через мой ИП мы работали, возили не то что яблоки, все фрукты, овощи с Польши, с Молдавии. Мы суду доказываем, что вот столько мы еще до этого в Тендерами работали в Казахстане, тоже крупные были. Мы все документы изложили, показали, но без... Вот это, да, уродливая система Назарбаева, она вот ломает судьбу простой семьи, обыкновенных, молодых, красивых людей, Армана, Динары, их детей вот заставляет страдать. Просто кому-то хочется больше денег, кто-то хочет это. Бергир Искалиев, когда в процесс переговоров ввел, вы говорите, Динара, он просил заехать в Атырау, где он там построил вот это аналогичный холодильник. Да. Расскажите, пожалуйста, об этом эпизоде.
Да, когда мой супруг пошел в АТРА, он говорит, там какой-то холодильник построили, говорит, там ушло 10 миллионов долларов. А вот этот холодильник даже на 10 миллионов тенге не оценен, потому что там просто, говорит, пластиком закрыли. А еще он говорит, что в этот холодильник надо там как-то поработать с этим холодильником, там устраивать как-то какой-то этот. Но получается, там говорит абсолютно... Вот как он воровал государство. Я сейчас что-то скажу насчет Бергей, да, все начнут про Мостов, он мост построил, там то все. А как он воровал мешками деньги у народа, это не знаю, это вообще... Я сама лично видела, потому что Серикова, они с нашим «Газелем», они привезли все вот эти вещи из кабинета Бергей Рыскалиева. Там слитое золото 5 штук было. Там все книжки были. Там вещи Бергей Рыскалиева в моем там, частном доме там лежало в Астане. Ну, когда это дело было, Арману посадили, получается, Арману родственники пошли туда, взломали все, дверь, окна, там все разбито, и все вещи забрали. Ну, оттуда осталась только вот эта книга. Там несколько книг, и это показало следователю. Там написано было Ктабхана БР, ну, Бергей Рыскалиева. Я это доказательство ему это все дал. Вот эти, насчет того, что Токалах много, это вам антикоррупционщики озвучивали, да? Вот, кто вам сказал, что у него там много сказали, Токалах? что именно вот у Бергея там 18 даже больше, но именно вот этот Серикова мы не знали, теперь будем знать, потому что сказали, что Бергей тоже умный, который больше мы знаем, с ними же не будет работать, а то, что мы ее не знаем, он хотел вот через нее, сука, денег вытащить в Лондон. Вот когда легализовать хотели, вот эти антикоррупционщики, мы, говорит, про нее не знали, говорит, это. Да, все родственники. Вот, Айгуль Сарина, Жамболат Азамат, братишка Армана, прям этот, еще вот Серикова Динара, мой супруг, вот это деньги легализовали, несколько раз легализовали, мы судье показываем. Это тоже, получается, крупный, тоже ОПГ же они, получается, сами устраивают. Как можно один из сумм несколько человек легализовать? Да, ну видите, вот. Я уже озвучил сразу, это действующие лица, генеральный прокурор, председатель Верховного суда, но еще и адвокаты же, ему помните, было это Спрут, кино, это да, итальянская мафия, адвокат Терразини. У нас есть там адвокат Терразини, который выступает на стороне дьявола? Да, где вот деньги, там и этот Абзал Куспан. Даже можно все закрывать, потому что, когда я ходила, там мне знакомые были, сказали, знаете, Арман Куспан про Армана что сказал? Он пошел в прокуратуру, он всякие гадости про Армана сказал. И поэтому они типа якобы верят на Абзал Куспан. Ну, я не знаю, может, вы оговариваете это, Динара, хорошего человека. Поэтому я Абзал Куспана, может, вы оговариваете хороших людей. Абзал Куспана, Динару Серикову, этого Бергея Рыскалиева приглашаю на разговор. Я еще раз повторюсь, тут это у нас серьезная организация, не какая-нибудь шарашка вроде Хабара, чтобы кого-то очернить, а потом, знаете, эфир не давать. Мы готовы к диалогу, мы вам предоставим площадку. Ну, это же вообще слышать, это, знаете, ужас, беспредел полный, да? Может, да. Даже не верится сказать, но поэтому выходите на связь, Бергей Рыскалиев. То, что я клеветала на Серикову, то, что она, типа, даже судья, почему судья не спрашивает, откуда, а где ваш отец, например? Он, якобы по закону она не имеет права спрашивать, да, вот Серикову. Откуда детей, например, отца нету, уже 4, трое детей, а отец нету. Как можно рожать, когда отец нету? Элементарный вопрос, никто не хочет отвечать. Но то, что Бергей Рыскалиев там сидит, всех покупать. Я думаю, жизнь бумеранг, когда-нибудь у Бергеем тоже что-то случится, наверное. Я думаю, все хорошо, деньгами все покупают, но Бог-то существует. Ну вот это Динара Серикова, она нигде не работала, деньги задекларировала. Ей антикоррупционщики вот 4 года говорят, они говорят, что дела нет, говорят, да, претензий нет, правильно, да? Вот смотрите, там... Якобы Серикова отец взял, вот мешок денег взял и прям на машину, в суде он говорит, в машину положил, чтобы вот это Серикова, как он, получается, на инвестицию в Лондон хотели вот эти деньги отправить. Да, Алик Шпекбаев, вы говорят, порядочный человек, Алик Шпекбаев. Согласно закону о легализации, легализуются средства, которые не имеют криминального происхождения. В нашем случае Динара Сандыбаева конкретно указывает на то, что криминальная составляющая есть. Динара Серикбаева, домохозяйка, незаконно занесла деньги. Вы 4 года что-то там расследуете. Не вы, наверное, ваши, может быть, не знали, вас вводили в заблуждение, может быть, Алик Шпекбаев, я к вам обращаюсь, да. Может, вас вводили в заблуждение, которые подверглись коррупции ваши нечтающие сотрудники. Вы, пожалуйста, возьмите, вы же там иранцев учите бороться с коррупцией.
Вот вопиющий факт коррупции, есть все составляющие. $1 я говорю. Да. Вот мне следователь Асылбек говорит: Динара, знаете, я вас понимаю, что я знаю, что вам плохо, да, вот просто честно говорит, они не могут, то, что плюсы, то, что они не могут деньги доказывать, то, что минусы, здесь только один Арман говорит, а все родственники против Армана, потому что они все, продали Армана за деньги, Бергей Рыскалиев. Прямо так и он и сказал, потому что он чисто человеческий, он был нормальный, он хотел работать. Да, вот видите, история одной семьи. Я, друзья, не первый раз правоохранительную эту тему поднимаю, да, видите, причина тому беззаконие, беспредел, это мафиозная система, которую Назарбаев установил. Я примеры проводил, да, вот и Жакипа Асанова участие, он генеральным прокурором работал, потом председатель Верховного суда. 5 лет человек там обещает, что будет реформа в правоохранительной системе, в судебной системе, а ситуация усугубляется, еще хуже. Я приглашал на диалог, на дебаты председателя комитета по правовой судебно-правовой реформе Мажилиса парламента Жакипа Асанова, но не избегает разговора. Они сами где-то проводят семинары, отчитываются. Даже простые слова от этого. Жакип Асанов сам говорил, в 2014 году там 1 700 000 дел, в следующем году 2 400 000, потом через год 4 миллиона, вот в прошлом году 6 миллионов дел. Это в судах рассматривается. О чем это говорит? Вот такие вот граждане страны, как Динара, не могут находить справедливости, обращаются в апелляционную инстанцию, верховную инстанцию, да, потому что справедливости нет. Оно и не будет. Не может быть, пока вот система вот такая. Даже не смотрел, просто назад отправил и все. Даже не смотрел насчет дела. Присмотра ничего не было. Вот смотрите, друзья, вот есть этот казах, да, вот это тухализм, да, вот система такая, да, явление. Так вот, Бергей Рыскалиева, этого Тимура Кулибаева, Булата Назарбаева, Нурсултана Назарбаева, тухалки доведут нашу страну, я не знаю, до предела. Уже довели. Вот. Вся страна работает на тухалок. Видите же, я в шоке был, 18 тухалок. Это он уже превзошел своего учителя Назарбаева, этого педофила. Это его бизнес, потому что через Тухалов, например, я помню, что на Серику, я каждый раз, когда я тоже хотел туда поехать, в Лондон, Бергей вызывал меня, не знаю, он хотел, видимо, познакомиться, он хотел за Арманом работать, но у меня по налогам было какие-то проблемы, потом мне из этого, с аэропорта мне не давали, закрыто было ИП. Получается, он через своих Тухал по 20, по 10 тысяч, они может же туда отнести, вот сестренка Тухала, да, вот Сериковой, они постоянно деньги возили Бергей Рыскалиеву, там по 20, по 10, значит, у него там ничего не было денег. Через Тухал он выживает там. Да, каждый Тухал, вы сами подумайте, по 10, по я сейчас закончу свою мысль. Это тухализация, знаете, это вообще уже угроза национальной безопасности. Учитывая то, что у Бергея 18 тухалов, как говорят компетентные вот люди, значит, он специалист. Теперь уже нам это пазл сходится, мы понимаем, каким образом этому Бергею удалось заставить Назарбаева исполнять его волю. В прошлом году все обошли в сентябре месяце кадры, это когда Ермурат Бапи, известный журналист, сказал, что в центре Лондона Бергей Рыскалиев с бандой отморозков окружили тухалку очередную. Скорее всего, у нее изъяли сотовый телефон, и он умеет, значит, общаться с тухалками, компромат на Назарбаева заимел. Результатом этого действия в этом году генеральный прокурор вынес протест по делу Бергея Рыскалиева, он осужден на 11 лет, если я не ошибаюсь, и конфискация миллиарды тенге, это сотни миллионов долларов. Так вот, по протесту этого генерального прокурора подлежало вернуть все нажитое честным путем Бергею Рыскалиеву. Председатель Верховного суда принял этот протест, удовлетворил, и Бергею Рыскалиеву вернули все деньги, 200 с лишним миллионов. Вот тухализация, как влияет на жизнь нашей страны, на судьбу граждан страны. Пора положить этому конец. Каким образом? Только политические реформы. Халық таңдау партиясы начала свой путь. 4 декабря подано заявление. Инициативная группа сейчас проводит съезд. 19 декабря в течение 5-7 дней мы проведем съезд в городе Шымкенте, на котором по закону должно присутствовать не менее 1000 человек со всех регионов. 3000 граждан минимум должны быть, а еще лучше, если 50 000 жителей Туркестанской области, Шымкента, коих составляет 3 миллиона человек, должны поддержать это начало. Мы должны создать свою
партию, мы должны войти в парламент, мы должны сейчас добиться отмены выборов, назначенных на 10 января, перенести их на март месяц, проводить их только после регистрации общенациональной коалиционной партии Халық таңдауы, выбор народа. Поэтому, друзья, вот эти темы, которые сейчас поднимает Динара, много собеседников у меня было тоже, у кого-то осудили незаконно мужа, сына, беспредел идет, потому что мафиозная система полностью в Казахстане действует, а ее можно убрать только изменив власть в стране. Именно к этому мы намерены идти, призываем граждан не сидеть молча, иначе вот то, что произошло с Динарой и другими гражданами страны, которые не находят справедливость, они будут только множиться, множиться и никогда разрешения не найдут. Только на политическом поле мы найдем разрешение наших вопросов. Подключайся к нашей борьбе, к нашей работе. Входите, вступайте в партию Халық таңдауы. Для этого нужно написать заявление, потом обращение в Конгресс США. 1 000 000 подписей мы должны собрать и дать бой этому мафиозной бандитской системе. Динара, заключительное слово вам предоставлю, мы на этом эфир закончим. Да, все равно все равно я верю, я думаю, что когда-нибудь вот это откроется, все на место приходит. Я все равно сейчас вот последнее, то, что я обращение президента писала, я жду хорошего ответа, я думаю, потому что я уже устала, хоть куда ни пиши, везде отписки. Я думаю, в Казахстане, не знаю, найти такой справедливости, закон, ничего не работает. Вот абсолютно. Вот Бергир Исхалиев там сидит, прям суд. Вот у меня 6 детей, уже 4 года с папой. Например, у меня старший, уже как вот пандемия, уже сколько уже месяцев папу не видит. Это просто, не знаю, жизнь бумеранг, я думаю, когда-нибудь. Ну, наберитесь терпения. Перемены не за горами. Мы это ясно, четко видим. Надежда всегда есть. Не теряйте надежду. Благополучия вам, вашей семье. Дети дождутся отца, вы мужа. Все будет хорошо. Надежда нас всегда питает. Жақсы, Динар, рахмет сізге. Қош сау болыңыз. Рахмет.